Привет! Я приехал в Ульяновск. Ульяновск, столица Ульяновской области. Здесь проживает 625 тысяч человек. 22-й по населению город в России, достаточно большой. И вот я сюда приехал, чтобы побродить по городу, поискать самое интересное в нем. Архитектура, искусство, общественные пространства и, конечно же, своими находками поделиться с вами. Начинаю снимать город с площади Ленина. Центральная часть города, центральный Ленинский район. Позади меня педагогический Ульяновский университет государственный. Здесь же сбоку сразу находится филармония. Да, оба здания в стилистике советского модернизма. Правда, вот филармония на реконструкции находится сейчас. Вот кусочек уже отреставрированной филармонии. Здесь Ленин в профиль, барельеф Ленина. Такой вот металлический. Небольшой кусочек уже после реконструкции. Здание будет шикарное. Реконструкция, кстати, неплохая. Центр находится прямо практически около набережной. Вот тут огромный парк. Сразу за ней находится Волга. Правда, как таковой набережной там нет. Просто дамба, но шикарный парк. И в основном центральная часть города, да, состоит из строения стилистики совмода. И тут же рядышком гостиница огромная, которая тоже в подобном стиле. Город был основан в 1648 году. На площади в 2008 году установили памятник Богдану Хитрову, основателю города. Написано «Основателю Симбирска». Город с 1648 по 1780 назывался Симбирск через «Н». А с 1780 по 1924 Симбирск, уже буковка «М». А в 1924 году город был переименован в честь Ленина. Ульяновск. Здание университета шикарное. Какое оно монументальное, классное. Погиб при освобождении заложников в Беслане. Неожиданно такой памятник увидеть на площади. Дмитрий Разумовский. А вот я поближе подошел к гостинице. Она называется «Венец». Вот туда идет ее небольшое продолжение. Такая вот тоже махина монументальная здесь. Да, центр совмодовский. Подошел прям совсем вплотную к гостинице. Ну, это, конечно, мощь. Фонтанчик с музычкой. Ну, просто фоном играет музыка. Да, детям тут классно, конечно. Тут около фонтана есть водоемчик. Смотрите, какая там великолепная советская мозаика. Пацанчики вылавливают монетки магнитиком. Вот тут площадь. И вот это вот все туда, до реки. Зеленая зона с тротуарами, детские площадочки разные, качельки и скульптурки. Около реки есть 3 парка. Я сейчас нахожусь в парке Дружбы народов. Есть парк Ленинские горки и Владимирский сад. Вот здесь можно покачаться. Прикольные качельки, кстати. И вот вниз сейчас еще прогуляюсь. Такая вот лестница с подсветочкой. Все шикарно. Вечером, наверное, классно. Вот тут я начал, значит, спускаться. Ближе к Волге. По направлению к другому парку увидел вот такую вот штуковину, где можно покататься. Что-то похоже на лыжный подъемник. Возможно, кстати, да, это и есть лыжная горка. Блин, круто. В центре города можно на лыжах погонять. Это шикарно. Большой наполовину заброшенный парк. Очень странно в центре города. Можно было бы сделать. Спустились к Волге. Здесь нет пляжа, здесь дамба, но здесь купаются. Наверное, я тоже занырну, потому что здесь прикольно. Вот она, эта дамба. Мост на Заволжский район. И да, вот такая вот большая Волга. И это водохранилище. Огромное большое водохранилище. Здесь такой небольшой пирсик, здесь купаются. Я тоже хочу занырнуть. На выходе из парка здесь вот такая надпись «Ленин» из кустарников. Жалко, что половина парка заброшена, но в целом локация крутая. Набережной только не хватает еще. Тут наверху вот такие вот небольшие смотровые оформлены. Прям с дорожки. Уютненько тут на бульварчике. Выбери себя.
Новодельный храм. Здесь когда-то стоял старенький, но вот отстроили такой. Кстати, симпатичный достаточно храм. И что самое интересное здесь, это врата. А врата здесь из металла. Они не монолитные, они такие, конструкция такая тоненькая очень, но сделано с объемом, и вот так вот выглядит, такое медное полотно. Такое редко увидишь у новодельных сооружений. В 2015 году построили храм, а здесь был когда-то храм 1648 года, судя по всему, как раз-таки при основании города, и закрыт и разорен в 1920 году. Тут еще есть одно здание, как раз рядом с храмом, такое симпатичное, не знаю, что здесь, но вот классическое модернистское строение. Бетон, стекло, выглядит очень даже стильно. В духе центра Ульяновска. Как раз центр вот здесь. Буквально сразу с улицы спустились. Памятник Карамзину. Так, то есть Карамзин у нас здесь, а сверху кто? Какое шикарное здание такое. Классическое. Это библиотека Карамзина. За государственным институтом находится педагогическим. Вот это зданица. Шикарно. Напротив библиотеки. Красота. А вот рядом с этим зданием, такой вот тоже небольшой, это аграрный университет, сталинская неоклассика. От площади как раз таки вдоль, там получается парки, а вот сюда вдоль идет, не знаю, такой кусочек верхней набережной, можно ли ее так назвать. В общем, общественное пространство, которая на сопочке, откуда, да, можно увидеть небольшой обзорчик, правда, все за деревьями, на Волгу. Ну и вот тут лавочки гуляют все, как-то так. Символ мира и доброты, одуванчик. Это одуванчик из ладошек. Забавно. И это пространство идет в длину этого холма, очень широкое, классное. Объект, который вылазит, когда вы водите достопримечательности Ульяновска, ну, чуть ли не на первое место. Памятник букве Ё. 3 ноября 2005 года на бульваре Новый Венец. Да, вот так называется бульвар, только почему бульвар? Автор Александр Зинин передал в граните написание буквы в том виде, какой она была впервые напечатана в альманахе Аониды под редакцией Николая Карамзина. В строке «Там бедный проливает слезы» он впервые поставил 2 точки над буквой Е, специально оговорив это в примечании. Буква Е с 2 точками наверху заменяет Ё. От этого получилось новое слово «слезы». И в нем первая буква Ё. Именно благодаря Карамзину буква Ё входит в русский литературный язык и русскую литературу. Так, тут небольшая такая вот пешеходная зона с лавочками, качельками, с подсветочкой идет. Посмотрите, какой вид к этому бульвару, к этой зеленой зоне большой. Вот такую вот пешеходку подвели. Это переулок небольшой. А, вот она, к площади идет. Чуть дальше здесь нашел дом правительства. Такой вот советский домик сталинский. Вот симпатичный рядышком домик тоже совмодовский. Конечно же, в Ульяновске без памятника Ленина, ну никуда. Вот, пожалуйста. Движуха появилась на площади около дома правительства. А вот и Владимирский сад. Основан в 1873-м. Владимирский сад – это не только центральный городской парк отдыха и великолепное место для проведения мероприятий, но и одно из достопримечательных мест нашего города со своей уникальной историей длиной в более 145 лет. Так, здесь у нас фонтан не работает, правда. Тут кто-то у нас накатал немножко арта, видимо, заказной какой-то арт. Антон Костин. Технически, да, неплохо. И летний кинотеатр. Микролетний киноха. Тут я увидел небольшой птичий таунхаус. Прикольно. Да, прям неплохо. Блин, забавный сад, кстати. Очень даже неплохой, зеленый. Да здесь все такое зеленое. Интересная какая-то композиция, как называется? Фортуна. Елабуга. Владимирский сад очень зеленый, уютный, но ну так посидеть прикольно. Там особо-то ничего нет. И вот тут получается у нас очень красивый дом. Здание Сибирского общественного собрания. 909-910 год. Архитектор Левчак. Ох, какие двери сохранились.
классные. Посмотрите на эти окошечки. Вот это стиль. Заметил вот такие вот цитаты, наверное, разных деятелей на асфальте. Литература. Язык, выражающий все, что страна думает, чего желает, что она знает и чего хочет, и должна знать. Гончаров. И туда вдаль куча разных цитат. А самое что классное, что площадь центральная, вот вплоть до филармонии, вот она филармония, дом правительства, все пешеходное, все перекрыто, катаются вот на коняшках, ходят пешочком на велосипедах. И разгуляться есть где. Так, тут рядышком дом-музей. Смотрите, какая штуковина. Просто наличник отдельно. Такая оконная рама с занавесками, как арт-объект установлен. По-моему, очень мило и симпатично. Это у нас литературный музей, дом языковых. И рядышком памятник Пушкину здесь стоит. Дом офицеров шикарный. Сочетание модернистской архитектуры и через стенку старенький домик. Дом Советов. Тоже монументальный. Чуть повыше находится от площади. Том Сойер Фест. В 2019 году восстановили фасад. Том Сойер команда добрались до Ульяновска. Вот такой вот восстановленный фасад здания. И небольшой артик. В железнодорожном районе особо ничего интересного не нашел. Приехал в Засвияжский. Наверное, судя по карте, это самый плотно заселенный район, и преимущественно здесь вот такие вот дома. Советские, панельные. Такие районы обычно максимально скучные, пару парков, пару скверов. А здесь еще есть аквапарк. Но прогуляюсь по всему району, посмотрим, что есть в Засвияжском районе. Вот такие вот панельки пятиэтажные я встречаю с интересным узором из плиточки. Не первый раз. Прохожу мимо, думал, ладно, один дом. Но что-то не один дом. Так, я добрался до Александровского парка. Тут классические скульптурки. Вот, даже есть котик. Как-то так все выглядит. Скульптурки и фонтаны. Есть еще несколько беседок. Вот таких вот. Детская площадка. И здесь есть небольшой пляжик. Там даже шезлонги стоят и буйки. Но что-то водичка грязноватая, конечно, здесь. Два фонтана. Вот как-то так. Вот такая вот локация. В Ульяновске есть аквапарк. Называется Улет. Гуляю я тут, значит, и нашел работу Никиты. Эрендедж. Контур Фест здесь проходил. Работа называется «Сплетение поколений». Не думал, что в Ульяновске увижу мюрал. Ну вот, пожалуйста. Может быть, еще один найду. Я люблю Засвияжье. Вот она, любовь к району. Это парк молодежный. Большая, кстати, территория. Небольшая реконструкция, но это чисто тротуар. Несколько аттракционов, но уже совсем стареньких. И большая пустая такая вот территория. Гулял и наткнулся на райончик со сталинской архитектурой. Вот здесь площадь небольшая, но на реконструкции, поэтому особо ничего такого нет. Так, тут у нас симпатичная неоклассика сталинская. Это администрация Засвияжского района. Знаете, что самое интересное? Администрация заседает. Сохранили домик симпатичный. Вот тоже сталинка. Достаточно хорошая, кстати. Но при этом рядом с администрацией вот такая. Забавно. И тут следующий дом, который вообще заброшенный. Прям вместе с территорией все заросло. Вот такой вот домик. Ну, локация классная. Можно было бы что-нибудь сделать. Или домик отреставрировать. Если он подлежит, конечно, реконструкции. Либо что-то построить. Посмотрите, какие тут деревья. Шикардос. Но срач. А я зашел в парк «Семья». Здесь есть аттракциончики, поле для мини-футбола. И вот центральная площадка. Прикольно, здесь мультики показывают. Смотрите, какой шикарный фонтан.
со спутником. На стульях никто не сидит, потому что жарища. Ух, какой монумент. Тут Ленин и крестьяне. Такой памятник Ленину я не видел. Парк, конечно, советский, здесь ничего особо нет, но очень-очень зеленый. А парк выходит сразу к бульвару Западному. Большущий зеленый бульвар. Да, зелени в райончике здесь много. Вот так все выглядит. Я нашел самое интересное в этом районе. И это не парки, скверы, стрит-арт и архитектура. Да, архитектура в том числе, она здесь классная. Это Ульяновский автомобильный завод. Тот самый легендарный УАЗ. И УАЗ делают здесь. Да, но об этом знают все, даже не жители Ульяновска. Я просто не думал, что вот рядом, напротив, по факту, с жилыми домами будет большая промзона, где будут производить автомобили. А оказалось практически в центре. Практически в центре автомобильный завод, который известен на всю страну. На парковке, кстати, не стоит ни одного УАЗика. Но советское модернистское здание, конечно, шикарное. Такой мощный логотип УАЗ. Выглядит это, конечно, очень монументально. Кондиционеры бы еще отсюда все убрать, блин. УАЗик — это стиль. Ну, кроме последних моделей. Старенькие УАЗы — это прям мощь. Поставили они даже себе свой фирменный заборчик с логотипом. А вот чуть дальше стоит УАЗик. Это у нас что, 514 или 519 такая модель. И вот такие врата с логотипом. А чуть подальше Ульяновский механический завод. Большая, огромная промзона. Посмотрите, как тут классно все засадили цветочками. Так, тут у нас жилые домики. Во двор, правда, попасть не получится. Ну вот такая вот площадь. Прикольно оформлена. Деревянный настил. И хороший газон. Что самое главное, наверное. Какая прикольная штука. Вот река Свияга. С таким вот запрудьем, с фонтанами. Торговый центр, аквамол, колесо обозрения. И вот эта вот площадь перед торговым центром и как раз таки перед вот этим прудом называется площадь волонтеров имени Светланы Анурьевой. Вот такое название у нее. Площадь на самом деле классная, и там идет продолжение строительства. С этой стороны дамба, доступа к воде нет. Но доступ к воде с небольшим пляжем есть вот с другой стороны, да. Через мост надо будет перейти. А, здесь можно прокатиться, кстати, на кораблике еще на ту сторону. Довольно-таки хорошее благоустройство. Все зелено, хорошо лежит плитка. И куча разных лавочек, скамеек. Шезлонги. Колесо работает, на колесе можно покататься. Вот отсюда можно прокатиться на лодочке. Вот, на ту сторону. Так, можно покататься на саббордах, катамаранчиках и на лодочках. Водичка, конечно, здесь совсем не из чистых. По-моему, очень даже прикольно. Только вот грязная вода, но кому по барабану, наверное, прикольно. Немножечко я поднялся чуть выше, к центру ближе, в сквер Ульянова, и здесь напротив есть собор. Спасо-Вознесенский кафедральный собор. Судя по всему, новодельное здание. Сквер не Владимира Ильича, а его отца Ильи Николаевича Ульянова. Скончался в 1886. Здесь покоится прах. Интересно. И часовня небольшая. Да тут целое кладбище. Маленький некрополь в сквере. А перед входом в парк установлен бюст Илье Николаевичу Ульянову. Здесь напротив еще один скверик. Этот скверик называется Колючий садик. Так, в этом скверике у нас памятник Яковлеву Ивану Яковлевичу, просветителю чувашского народа. Ну, а по центру фонтан. Увидел сталинскую симметрию, почти симметрию, но очень симпатичные пятиэтажки две. Вот первая, и вот она вторая.
такой вот симпатичный закуточек. И здесь памятник стражу правопорядка. Вот, есть. И вот такие вот здесь прикольные лавочки я увидел. Не знаю, насколько они удобные, но выглядит забавно. Я доехал до Парка Победы. Ульяновский моторный завод. Cincinnati. Солдат Трудового фронта. Чуть свернув, есть немножко техники военной. Преимущественно это, конечно, парк аттракционов. Здесь их очень много. Еще есть колесо обозрения небольшое. В городе сохранились улочки старинные. Это улица Ленина, улица Льва Толстого. Чуть вбок от центральной части, ну, практически центр, да. Чуть вбок от площади. И хочу посмотреть хорошую, шикарную архитектуру, которую я здесь вижу. Правда, я начал с другого конца улицы Ленина снимать. Как раз иду в сторону площади. Ого, тут даже Брандмауэр сохранился. Дом, в котором жила семья Ульяновых в 1878-1887 годах. В доме мемориальный музей Ленина. Здесь жил Владимир Ильич Ульянов-Ленин. Так, а вход в музей у нас тут, в соседнем доме. Вот, все с подсветочкой даже. На этой улице практически все здания деревянные довольно-таки в хорошем состоянии. Отреставрирован. Ну, смотрите, какие тут шикарные наличники. Так, вот еще один музей. Это у нас мелочная лавка. Комплекс торговли и ремесла Симбирска. Нифига, тут кто-то написал. Креативное бизнес-пространство. Здесь, видимо, какие-то вечеринки устраивают, судя по всему. Небольшая сцена и немножко граффитоса. Интересный двор, действительно, проводить какие-то тусовки. Идет улица Энгельса. Пожарная каланча. Шикарная. Здание бывшего пожарного обзора. 1874 год. Музей-заповедник Родина Ленина здесь находится. Вот такая вот скульптурка есть на вратах. Тут Энгельса. Сейчас посмотрим, что есть здесь, и вернемся сюда. Тут фотограф есть. Видимо, тоже какой-то музей. Может быть. Еще один музей. Очень много разных музеев. В маленьких домиках. Брандмауэры все восстановленные. Боятся пожаров сегодня. Так, это полиция. Первая половина 19 века. Класс. А вот еще один дом, где жила семья Ульяновых. Только с 1876 по 77. Переехали через 10 домов буквально. Здесь музей городского быта. Симбирск. Губернаторская школа для одаренных детей. Шикарное здание. А, вот еще один дом, кстати, где жила семья Ульяновых, только уже с 75 по 76. Они из дома в дом кочевали. Из этого в соседний, из соседнего через 10 домов в соседний. Государственный историко-мемориальный заповедник Родина Ленина. С улицы Ленина мы вышли уже ближе к площади, но там еще немножко пройти. Наткнулись на лютеранскую церковь, такая вот готическая архитектура. А пока что хочу заглянуть на соседнюю улицу. Это улица Льва Толстого. Она тоже полна красивой деревянной архитектуры. Дом купцов Акчуриных. Вот вроде вывеска маленькая, но максимально вырви глаз. А вот огромная, которая по идее вырви глаз, из-за палитры и из-за шрифтов смотрится хорошо, хоть и большая, конечно. Максимально, походу, горячая лавка. О, на нее присядешь, обожжешься, все. Здесь, конечно, поменьше архитектуры, такой деревянный. Наверное, просто улица Ленина больше не то чтобы хорошая там архитектура, там просто домики. Все отреставрированы. Покрашенные, аккуратненькие. Там, кстати, машин запаркованных нет. Да, и ощущение, что там движение какое-то перекрыто или ограничено. Ох, тоже красота, кстати. Смотрите, какие двери классные. Первая учительница Володя Ульянова здесь жила. Вера Павловна Ушакова. Нифига у нее дом, конечно, для учительницы. Или это сейчас учителя получают 3 копейки? Замок прям реально деревянный. Вписался сталинский домик классический. Ох, нифига себе, какой эркер.
Дом фон Братке. Архитектор Шоде. Очень великолепный модерн. 909 год. Большой же дом. Походу была какая-то гимназия. Духовное училище. 1891-93. Архитектор а-ля Гринский. Особняк архитектора Левчака. Посмотрите на эти шикарные барельефы. Маленькие, с жар-птицей. Здание великолепное. Там даже плиточкой выложены фазаны, да, это? Да. Какие окна. Блин, шикарное здание. По обратной стороне здесь буквально вот раз домик и второй симпатичный. Музей градостроительства и архитектура Симбирска-Ульяновска. Дом, в котором жила семья Ульяновых, 76-78. Еще один дом семьи Ульяновых. Это вообще великолепный. Семья, видимо, большая была раз. По-моему, в эти даты кто-то жил на соседней улице, да, из семьи. Фронтон классно оформлен. В городе неоднократно поднимался вопрос о том, чтобы переименовать Ульяновск в Симбирск, вернуть ему старинное название. Когда я гуляю по площади города и по Заволжскому району, по железнодорожному, у меня вот есть ощущение, что я действительно в Ульяновске. Какой, блин, здесь Симбирск. Но когда гуляешь по улице Ленина, по улице Толстого, такое ощущение есть. Типа вы попали действительно... Какой здесь Ульяновск? Здесь маленький, уютный, старинный Симбирск. Такой небольшой закуточек сохранился. Вот, хотя, наверное, я не вижу смысла в переименовании. Ну, то есть Киров, возможно, можно было бы переименовать в Вятку, потому что и Киров там никогда не был. И как-то Вятки там побольше, чем Кирова. Хотя в архитектурном плане, конечно, Советский Союз, он настолько мощный толчок дал, что застроил просто весь город. Да, то есть от старых городов остаются какие-то маленькие закуточки. Ульяновска это тоже касается, но здесь больше истории, наверное, связанных с семьей Ульяновых, и мне кажется, этот момент гораздо мощнее, чем Симбирск. А вообще улочки классные, действительно такие старинные, шикарные, полные, даже не то чтобы хорошей архитектурой, хотя она здесь есть. Вот на улице Ленина поменьше красивая архитектура, но там все поаккуратнее. И там парковки нет. Да, и ощущение, что можно сделать вообще ее пешеходной. Философский диван. Обломов. Здесь я окончательно постиг поэзию лени. И это единственная поэзия, которой я буду верен до гроба. Если только нищета не заставит меня приняться за лом и лопату. Гончаров. Памятник Гончарову. Небольшой скверик тут, кстати. Вот эта улица Ленина подходит к бульвару. Бульвар Гончарова. Большой. Или улица Гончарова, но здесь по центру бульвар. Советская мозаичка встроена в боковую стенку. Очень интересно, что здание старое, дореволюционно, 1880-х годов, и здесь вот решили сделать мозаику. Но обычно такие здания оформляли фасад только с передней лицевой стороны, боковухи были такие простые, потому что они вплотную друг к другу строились. Скорее всего, здесь что-то стояло, какое-то здание, но было снесено, и решили сделать мозаику. Улица Гончарова является такой широкой, большой улицей. Наверное, одна из главных таких интересных пешеходных артерий в городе. Такая небольшая дуга по центральной части. Здесь очень много стареньких домиков сохранилось. Антресоль любит вас. Это грузинский ресторан. Архитектурка великолепная, конечно, попадается. В городе хорошая трамвайная сетка. Очень много куплено львят. И это достаточно комфортный транспорт, потому что в такую жару там есть кондиционеры, и в трамвае прекраснее ехать, чем даже в такси, наверное, будет в такую жарень. Вот еще напротив сквера Гончарова есть фонтан. Небольшой еще один скверик вот с фонтаном. 3 струи фонтан.
МФЦ достался такой вот домик. Сталинский. Симпатичный. Почтамп. Вау. Красоте. Вот это я бы сейчас пропустил. По другую сторону улицы. Вот это красота. Леонтьева Валентина Михайловна, легендарная телеведущая популярных программ «Спокойной ночи, малыши», «Голубой огонек». Неожиданный памятник, конечно. Ульяновск, город трудовой доблести. Отсюда начинается как раз-таки это главная артерия, интересная, наполненная хорошей архитектурой, бульваром и разными интересными заведениями. А начинается она с парка 30-летия Победы. Есть вот такая вот скульптура, памятник монументальный. И такая вот высокая стелла со звездой на конце. Смотрите, сама стелла формой звезды пятиконечной. Так, а вот здесь еще одна ступень, и здесь вечный огонь и каска. Детям войны. И отсюда открывается просто восхитительный вид на водохранилище, на Волгу. Природа в этом городе классная. Практически облазил всю центральную часть города. Есть еще, конечно, интересная архитектура. Ее здесь много достаточно, и всю снимать это надолго. Что ж, я прокачусь сейчас в Заволжский район. Там тоже большой жилой массив. Советская застройка, наверное, там такого ничего особо интересного не будет, но хочется посмотреть. Парк имени генерала армии Маргелова. Совсем молодой, недавно посажены деревья еще. Герой Советского Союза, генерал армии Маргелов Василий Филиппович. А там еще есть единицы военной техники, да и вроде как все. Панельчика, а вдоль панельки, как зеленое насаждение, посадили вишню. Как красиво она смотрится. Но это, по-моему, только около одного дома. Вот они, легендарные тоже панельки. Монументальные такие жилые дома. Есть во многих городах серийного типа, но уж больно они мне нравятся. Выглядят очень красиво. Пришел в прибрежный парк. И здесь есть Куйбышевское водохранилище. Парк я покажу чуть-чуть попозже. Он, кстати, тоже неплохой. Но такая жара, 32 градуса. Так что я сейчас буду купаться. Вот в этом чудесном водохранилище. Да, это почти море. Да, там вдали виднеется город. Круто, да? Вода здесь капец какая теплая. Даже в парк неохота идти. Локация настолько крутая, что вот все, здесь на 3 часа. Уже закат солнца. Да, на 3 часа застрял здесь. Ну что ж, я подогнал в парк. Вот он, подъем. Тут можно по лесу погулять. В общем, классный парк на самом деле. Здесь куча аттракционов. И он очень зеленый. И причем благоустройство тоже такое. Ну, не скажу, что топ, но хорошо. Да, огромное количество аттракциончиков. Разных для детей. Входная группа нравится мне. С точки зрения каких-то интересных современных общественных пространств или стрит-арта здесь особо ничего не удалось найти, но вот с точки зрения архитектуры город ей богат. Ее очень много разной, интересно. Я думаю, кому интересно именно это направление, прилетайте в Ульяновск обязательно. Вот такой вот был Ульяновск. Ульяновск хорош. А я еду в следующий город, так что увидимся с вами в следующем видосике.